10 раз подумайте, прежде чем брать кошку с улицы. Я взяла кошку с улицы. И да, мне было поначалу страшно, что там всякие микробы, бактерии, да еще и у ветеринара ее нужно будет лечить. Но я все равно ее очень люблю и пытаюсь за ней правильно и классно ухаживать. Также я не забываю про ее правильное питание. Я раньше, к сожалению, об этом не знала, и то, насколько это важно, я тоже не знала. Сейчас я выбираю для своей кошки корм только от Pet Food Lab. Он полностью с натуральным и прозрачным составом. В составе этого корма телятина, рис и амаран. Есть омега-3,6, которые очень полезны для кожи и шерсти. Морковка, а это клетчатка, которая помогает выводить шерсть из организма. Также много натуральных антиоксидантов, ферментов и все, что нужно для здоровой работы кишечника вашей кошки. Артикул в описании, а у меня в профиле еще больше о кошках.